Друзья, мы обычно записываем длинные ролики, которые приходится долго готовить, долго монтировать. Ну, как вы замечаете, они выходят хорошо, если раз в месяц, бывает и реже. Но попутно встречаются какие-то интересные истории, которые не войдут в большой ролик, но которыми я очень хочу с вами поделиться. Поэтому мы решили, что надо записывать между этими большими роликами или параллельно, или помимо, еще и более короткие, просто с этими историями, чтобы они не оставались неузнанными. Это будет другой формат, в котором, я надеюсь, смогу разговаривать с вами. Вы, может быть, будете задавать вопросы, и я надеюсь, что из этих вопросов могут получаться потом следующие вот эти короткие ролики. Это вот история, можно сказать, вырванная из контекста. Не ждите там завязки, кульминации и финала, не ждите подробностей. Это будут просто интересные истории, которые вы можете узнать лучше, если хотите. Сами читайте, ищите, смотрите. Это просто то, на что я навожу фокус, что меня удивило, что мне очень понравилось. А сейчас, не удивляйтесь, я перехожу к совершенно новому для вас персонажу. Как вы знаете, у Фритьёфа Нансена, звезды всех полярных исследований всех времен и народов, было много последователей, много подражателей, поклонников. Не то чтобы 1, 2, 3, 4, 5, а целое поколение молодых людей, особенно в Норвегии, и не только в Норвегии, но и в России тоже, и в других странах, хотели пойти по его стопам. И есть один человек, который может называться его настоящим преемником. Вот преемником его идей, образа мысли, в самом широком смысле вообще нансеновского гуманизма. И про этого человека я хотела бы начать рассказывать, который, будучи поклонником и последователем Фритьёфа Нансена, тем не менее никогда не бывал ни на Северном, ни на Южном полюсе, ни даже в Арктике, ни в Антарктике, и никогда с Нансеном не встречался. Ему было всего 8 лет, когда Нансен уже получил Нобелевскую премию. И единственное, что как-то фактически их связывает и может называться знаком судьбы, тот факт, что этот человек родился в городке Ларвик, недалеко от которого была верфь, на которой строили знаменитый Фрам. Вот это единственная, так сказать, фактическая связка между ними. Этого человека зовут Тур Хейердал. Он родился в 1914 году, в год, когда началась Первая мировая война. И жизнь его поначалу была очень похожа на жизнь Фритьёфа Нансена. И я хочу вам рассказать, как получилось так, что он вот такой северный норвежский парень, который прямо шел след в след за Нансеном, вдруг оказался в тропических морях и всю свою жизнь занимался именно южными всякими экваториальными миграциями народов. Как так вышло? И почему при этом он все-таки остается последователем Нансена? Это удивительный поворот судьбы, который, конечно, заслуживает рассказа. Так вот, Тур Хейердал, так же, как и Фритьёф Нансен, родился в немножко необычной семье. То есть его папа с мамой, они не были такими вот классическими молодоженами, у которых вот появлялись там первенцы и так далее. А у Нансена оба родителя были уже взрослые и оба вдовцы с детьми, когда они встретились и поженились, когда-нибудь расскажу об этом. А у Тура Хейердала еще более экстравагантно, оба были разведены, что в те годы было вообще нонсенсом, чем-то очень таким странным. Но тем не менее, вот Тур был их единственным ребенком, поздним ребенком, которого они вовсе даже и не баловали. У него была очень суровая мама, которая никогда не закрывала окно в его спальне, независимо от времени года, погоды и так далее. И выпроваживали его гулять тоже в любую погоду, каждый божий день. И таким образом Тур вроде бы рос закаленным парнем. Но он был немножко, ну, как бы аристократ в своем городке. Когда он все-таки выбирался гулять с мальчишками на улице, он чувствовал эту разницу. Например, однажды он упал прямо с берега в воды фьорда. И оказалось, что плавать он не умеет. И он тогда еще страшно испугался, и спас его там один парень. И этот страх остался с ним на всю жизнь. А потом как-то зимой он еще под лед угодил, и тоже чуть не утонул. И он не умел плавать до взрослого возраста. Он научился плавать, когда он уже отправился в путешествие, просто на Таити, совершенно случайно. Когда ему взрослому дядьке было стыдно сказать, что он не умеет плавать. И он как-то начал так, ну, правда, в озерце, не в море, шевелиться, глядя на других, и поплыл. Вот такой удивительный мореплаватель. А потом Тур Хейердал познакомился с одним довольно маргинальным персонажем по имени Уле, который жил один в горах
Ну, в Норвегии все маленькие городки, все они рядом с лесами, с горами. И обычно у каждой норвежской семьи есть в горах домик, ну, типа дачи, такой малокомфортабельный, куда семья выезжает на лето. И вот у Хейердалов тоже был такой домик. И однажды, когда они с матерью там жили, он встретился с этим Ули, который был такой немножко браконьер, немножко лесник, немножко дикарь. В общем, жил он один, буквально в пещере. А у него было огромное бревно, которое он подвигал так в огонь. Это у него был такой, вот такие вот дрова. Тур однажды с ним погуляв, был просто пленен. И он понял, мальчиком еще, что он хочет попробовать вот этой натуральной жизни на природе. И он отпросился у своей матери, которая уговорила отца, отпустить его на несколько недель пожить с Ули. И как это ни странно, они, которые, ну, вообще-то тряслись над ним, отпустили. Ну, видимо, мать его почувствовала, что ему не хватает, ну, вот такого мужского воспитания, которое отец дать ему не может. И она его отпустила. И вот он жил совершенно натуральной жизнью, без всяких магазинов, покупок. Вот они ходили на охоту, на рыбалку, ели что могли. И этот Ули, неразговорчивый и достаточно дикий человек, проникся к Туру. И они вот разговаривали о жизни, о природе, которую Ули очень любил и понимал. И это оказало на Тура огромное влияние. И с тех пор у него просто засела в голове мысль жить вот так, вернуться назад к природе. Но поскольку природа в Норвегии достаточно суровая, он понимал, что круглый год это, пожалуй, тяжеловато. Все-таки он норвежец, а не инуит. Поэтому он стал понимать, что нужно жить в теплых странах. И стал лелеять мысль отправиться когда-нибудь на острова, на какой-нибудь необитаемый остров, и вот там жить натуральной жизнью. Но годы шли, родители Тура Хейердала решили расстаться, как раз в том возрасте, когда он окончил школу, и пора было поступать в университет. И вот на своем выпускном вечере Тур Хейердал совершенно случайно знакомится с девушкой своей мечты. Надо сказать, что он до этого уже делал вот такое шокирующее предложение нескольким другим симпатичным девушкам, а он им предлагал отправиться с ним на необитаемый остров и жить жизнью Адама и Евы. Ну, кто-то с негодованием отвергал это предложение, кто-то над ним смеялся, а кто-то сразу соглашался. И это его пугало еще больше, потому что девушка хотела стать королевой острова такого, таитянского какого-нибудь толка. В общем, все, он никак не мог найти себе подругу. А он, в отличие от Ули, не собирался жить отшельником. Он хотел, чтобы у него была жена. И вот на своем выпускном вечере он знакомится с девушкой из другой школы, а девочки и мальчики учились раздельно. Звали ее Лив, так же, как звали первую дочь Фритьофа Нансена, которая потом написала о нем прекрасную книгу. И вот эта Лив оказалась как раз вот той самой девушкой, которая поняла, о чем он говорит. И на его предложение, когда он, затаив дыхание, ждал ответа, она сказала, но только чтобы все было вот по-настоящему. И он был сражен. Так они решили, что поедут обязательно вместе, но до этого были еще годы и годы. Отправились они с мамой в Осло, поселились там в квартире, и ему очень не хватало природы. Но, к счастью, его мать обожала собак. И она раздобыла щенка из стаи собачьей, которая перевезла через Гренландию в 1931 году двух норвежских студентов, которые, ну, по следам Нансена, разумеется, пересекли самую малоисследованную часть Гренландии. Они были тоже на гребне славы, так сказать. Ну, в общем, на этом их яркие такие подвиги и закончились. Но вот эти собаки тоже были знаменитыми. И одного из них по имени Коза приобрела мама Тура и подарила ему. И вот в этой квартире в Осло жил вот этот здоровенный пес, наполовину волк, который стал верным другом Тура. Поскольку с собакой надо было гулять и так по-серьезному, он часто стал ходить в походы. Конечно, когда он жил в Ларвике, то там с деревенскими этими ребятами они ходили на лыжах и в походы летом с ночевками. Это все было вообще нормально для всех норвежских парней. Но живя в Осло, это было уже не так легко. И тогда он превратил это в способ заработка. Способ заработка заключался в следующем. Он отправлялся со своим казаном и с еще одним другом своим
в лыжный поход в горы. Они оставались там ночевать под открытым небом, что было вообще ненормально, никто так не делал, без всяких палаток. Они научились находить сугробы плотные, в них выкапывать пещеры, оставаться там ночевать. И все это тур описывал в статье. Как строить иглу, как не замерзнуть, как делать отверстие, чтобы не задохнуться. И вот это вот все он рассказывал. И за это ему платили деньги. Так он собирал деньги на следующий поход и так далее. Он не только зарабатывал, но еще и учился писать. И научился очень лихо. Любую книгу, которую вы вот откроете, Тура Хейердала, что Кантики, что Аку-Аку, ну любую, там Фату Хива, просто не оторваться. Открываете, и сразу вам становится интересно. Он был просто прирожденный популяризатор путешествий, приключений, науки. Вот. Его Лив тоже поступил в университет. Когда встал выбор, на какой факультет поступать, у Тура был тот же самый мотив, что и у Нансена. Он поступил на зоологический только потому, что был уверен, что все зоологи без конца ходят в экспедиции, в леса, в горы. То есть, что он не будет сидеть в аудитории, а будет постоянно, ну, в общем, жить так, как он привык, как ему нравилось. Но не тут-то было. Он с изумлением отметил, что даже преподаватели меньше знают природу, которая вокруг них, чем он, человек, который просто видел ее своими глазами. Вот его профессор спросила его, может ли он отличить оленя от лося. Ну, для Тура это вообще не было проблемой. Так он с этой профессоршей подружился, и потом стал думать, как же так вот ему извернуться, чтобы от всего этого сбежать. И он стал придумывать такую тему для своей курсовой работы, которая позволит ему поехать в тропические страны. И он ее придумал. Он решил, что, значит, по стопам Дарвина он должен поехать вот там на Маркизские острова, на один из островов и изучать вид каких-то там улиток, которые по эту сторону гребня такие, а по другую совсем другие. Вот, значит, видовую изменчивость он будет изучать. Поскольку мать Тура была поклонницей Дарвина и вообще любила всякую там этнографию, всякие примитивные племена, ей было очень интересно, она про это постоянно читала, то она его поддержала. Отец дал денег, теперь им оставалось только родителей Лив уговорить. Во-первых, чтобы они дали согласие на их женитьбу, а во-вторых, чтобы еще отпустили ее вообще на край света. Ну и то, и другое им, в общем-то, с легкостью удалось сделать. И вот ребята, представьте себе, только поженившись, вот из этой такой холодной, сырой Норвегии отправились, ну, правда, не самолетом, да, это был довольно долгий путь, там пароходы, один, потом другой, в общем, водой они отправились на остров Фату Хива, который они долго выбирали по разным признакам, чтобы не было слишком много людей, чтобы там была вода, чтобы там были фрукты какие-то произрастали, чтобы можно было жить автономно. И вот, сопоставив все свои требования с реальностью, они поняли, что Фату Хива как раз-таки им подходит. Вот туда они и отправились. Но прежде чем все это произошло, Тур очень серьезно готовился. И он искал литературу по Полинезии. И он познакомился с человеком, который коллекционировал все абсолютно, и старое, и новое, что по Полинезии издавалось. И у него была восхитительная частная библиотека, в которую он с удовольствием Тура пускал, он там много работал. И они подружились, и Тур получил рекомендацию к вождю одного из племен на Таити, к которому они отправились вот на полпути до Фату Хивы. И дальше я не буду вам рассказывать, потому что, в принципе, я думаю, вы уже поняли, что для Тура Хейердала было важно отправиться не в Арктику, не в Антарктику, которые были уже открыты. Он не хотел ставить никаких рекордов, он хотел понять жизнь такой, какая она есть, понять природу, находясь в ней, внутри. То, что всегда привлекало и Нансена. Там, на этих Маркизских островах, Хейердал знакомился с аборигенами, с теми, кто там жил. И он их любил очень слушать. Он слушал их внимательно, и так же, как Нансен, доверял всем их преданиям. Он уважал этих людей, он понимал, что они живут веками на этой земле, и они понимают, как тут все устроено. Если они рассказывают историю своего рода, то это не сказки, как думали многие европейцы, что это истина, которую просто надо понять. И вот этот подход позволил ему сделать множество открытий.
и смелых гипотез, которые он не боялся доказывать на собственной шкуре, действительно с риском для жизни. Обо всем этом можно рассказывать, но при всей как бы своей славе Тур Хейердал в последние годы превращается в массовом сознании в какого-то романтика, чудака, который на каких-то странных судах пересекает океаны, но все его научные гипотезы, конечно, никуда не годятся. И серьезные ученые, которые сидят в кабинетах, вот они тут все опровергли, они знают, как было на самом деле. Друзья мои, вот эти все серьезные ученые, которые сидят в кабинетах, они не принимали его гипотезы еще и в самом начале его научной карьеры. И я хочу впоследствии просто по буквам рассказать вам все идеи Хейердала, которые сейчас замалчиваются. Он вовсе не был так прямолинеен, как его сейчас показывают во многих роликах, а я посмотрела очень много всего, что есть на YouTube. Нет, он не был таким. Очень многие его догадки сейчас просто не озвучиваются, их как бы специально забывают. Я хочу восстановить справедливость и рассказать вам именно те вещи, которые о нем как бы неизвестны. То есть они написаны, но их как будто бы никто не видит. Вот об этом я буду рассказывать. А еще мы начали записывать аудиокнигу, аудио-видеокнигу Фату Хива. И скоро начнем ее выкладывать. Хотим спросить вашего совета, с какой частотой вы хотели бы ее видеть. То есть каждый день, через день, раз в неделю. Длина ролика у нас, какая у нас длина ролика, Дим? Минут 30 там получается? Я думаю, что минут 40, может даже час. Ну, вряд ли час. Угу. Ну, вот длина эпизода около 40 минут. Вот как вы считаете, с какой частотой стоит их выкладывать? Ну и стоит ли, это мы поймем, когда вы послушаете первые несколько. На этом все, друзья. Надеюсь, что вы не очень шокированы резким переходом от Арктики к Туру Хейердала с его экваториальными приключениями. Пока! Не забывайте о донатах!